З перших всесвіт... європейських ігор Лідії Січенікова. Дві нагороди здобула для України, для буквально для Чернівців. Тому пропоную Лідії поділитися враженнями від цих здобутих нагород. Перші європейські ігри проводяться під Олімпійських європейських комітетів, тобто своєрідні європейські Олімпійські ігри. Перші були в Сінгапурі, перші юнацькі, перші європейські. Ось якось по, по перших іграх ти проходиш і, і ще й так гарно. Расскажи да, было, конечно, очень приятно участвовать на таких соревнованиях такого уровня, как первые европейские игры. Там очень была классная атмосфера, много людей, много спортсменов. Ну, как обычно, в принципе, бывает там на Олимпиаде все очень больших, огромных просто размерах все <laughs>, происходит. Э, очень классные медали, организация, открытие, все было классно. Э, очень понравилось. И э, я очень хотела завоевать медальку для Украины. Конечно, хотелось золота, <laughs>, так как уже пошла уже на медальку, но чуть-чуть не хватило. Но я очень рада своим результатам. Якщо можна, розкажи про дві медалі окремо, одна в міксі, тобто для того, щоб в міксі виступати, треба ще стати кращою в кваліфікації серед українок на даний час, так? Mm -hmm. да? Ну, розраховувала, треба змагатися в трьох видах, чи? Ні, ну, як, ви знаєте, ну, тренуємося, да, готовимося, але вже, як, день на день не Это, мы не знаем, кто будет из нас первый, кто будет стрелять в миксы, потому что не знаем, кто лучше отстреляет и как будет готов, а вдруг там, на следующий день у кого-то не получается что-то. Э, ну, у нас не было высокого результата, конечно. В, ну, на, мы могли и лучше попасть все трое. Так что ну, как бы я попала более-менее свой результат, то он как бы чуть не дотянула. Могла и лучше сделать. Могла и даже в первых быть, ну, так это мой результат, я попала ниже его. Но э, и, да, конечно, было приятно и немножко страшно было стрелять миксы. И это такая большая ответственность. У нас как-то в миксах не очень всегда все складывалось. Это у нас, можно сказать, третья или вторая медаль, вот с того времени, как ввели ну, такие соревнования, как микс пара, то у нас еще где-то вторая или третья медаль на таких международных соревнованиях миксов. У нас как-то не получалось пройти вперед, и вот было трудно, но да, вот как мы боролись, это конечно, было очень азартно и ну, классно на уровне мы боролись, чуть до золота, но все равно было классно стрелять. И с девочками, когда давала интервью после миксов, я им сказала, что мы точно будем бороться за медали. И как-то, может быть, им принесла уверенность, я думаю, может быть, из-за этого и ну, как-то уверенно мы прошли этот... Вот тот, что был реально тяжелый у нас парень с России, там, где мы попали в перестрелки 29 на 30, там, где решалось все, до последнего выстрела все. Попасть 10, і виграєш 9 і приіграть. Тобто було очень сильно. Ну, до речі, під текст Україна-Росія, ну ми нікуди не цього не дінемося. Все-таки там були групи болівальників на трибунах, українські, російські, які. Якщо що ми не бачили по, по телебаченні, як воно було навколо цих принципових двоборів. Так, да, була у нас. Болельщики э, пришли много кто с, ну, с много болели за нас, и наши спортсмены болели, пришли болеть за нас, и, конечно же, за Россию тоже пришли, их спортсмены болели. И когда вот э, так получается, что наши кричат за Украину, там какие-то как болельщики, правильно? И Россия за Россию кричат, и вот это перекрикивается Россия, Украина, Россия, Украина, и ну как-то так аж подбадривает и хочется как бы сделают все возможное, чтобы выиграть. финал там за третье место. Все решится одним пострелом. Коллеги по команде закрыли очи, там, по-моему, Украины закрыли очи. Что ты чувствовала в этот момент? Что в середине творилось? как бы, я знала, что мне нужно 10 попасть, но что, как бы, можно сказать, как всегда говорит мой тренер, даже Сипенко Олег, что это фортуна. Просто нужно было сделать хороший выстрел, и самое главное его сделать уверенно. И я сделала, и все. А, ну, если честно, то мне страшно уже было, когда я уже выпустила стрелу. До этого мне не было страшно. А вот выпустила стрелу, и мне уже такие эмоции нахлынули. Я ну, просто не знала, что я попаду до последнего там. Хотя мне сказали, ну, команда моя, что я такой выстрел сделала, что они знали, что точно хороший, ну, как бы, и, ну, уверенно бы было уверенно. И, Да, было уже как бы эмоции больше нахлынули уже после выстрела. И там уже ну, настолько переполнили эмоции после того, как мы выиграли. Мы, мы были просто на высоте. Уже. Слезы были там. Да? да, все плакали. И задавайте вопросы, пожалуйста, если что есть, чтобы то я так забагато задаю сам, вопросы Лидии. Олександр пятый канал. Расскажите, как вы до этих игр, насколько интенсивно, возможно, было какие-то додатковые тренировки по этому вопросу? Началось у нас все, ну, у нас как бы были сборы, мы стреляли на сборах, перед этим были соревнования в Турции, ну, мы так себе ну, не очень хорошо выступили, как хотелось, но ну, там Конечно, было что-то хорошо, что-то... Там я в Турции тоже немного неправильно записала результат, из-за этого опустилась. И, может быть, не получилось где-то даже посоревноваться толком. Но... Поэтому... Потом у нас были сборы на конча-заспе, там, где мы тренировались. Именно уже готовились к этим соревнованиям. И ну непосредственно уже приехали когда в Баку, уже там оставалось 4 дня для тренировок, и мы тренировались и подготавливались к соревнованиям и как бы были населены на результат. Еще такое запитание. Мы говорили про болевальники, про их стосунки Украины, Россия. А какие настроили спортсменам спортсменами Украины и России? Ну у нас всегда было пока что нормально. Все ну, спортсмены России, Украины здоровались нормально. У нас общение нормальное. Я думаю, конечно, им было обидно, потому что мы все, которые были стычки у нас с Россией, ну именно в стрельбе на Европейских играх, мы все прошли. Поэтому я думаю, что им очень было обидно, что мы все выиграли у них. Может быть, даже там, где у нас мальчик стрелял, Маргин и Вашка, им даже был последний спарринг, четвертый, получается, мы выиграли в России, даже им чуть-чуть давление уже, как бы очень тяжело было стрелять, потому что и так выиграли, они знали, что им надо хотя бы одну выиграть Украину, чтобы доказать это, но у них не получилось. И, ну а так всегда мы общались, оздоровились с Россией, не желали даже, ну, как в столовой, да, мы все вместе ели, и приятного аппетита всегда, даже тренера, все с разных видов спорта, и все оздоровились, и все было хорошо. В спорте у нас вины да. не так скажем так. Да. Да. Покажи їх так, щоб впевнено вже в твоїх руках. Заслужив. Скільки років там, да, вкладено в ці медалі? З якого там класу? Ще, ще. Може ти коротко яка за що видають? Подивіться, вони ж не виглядають однаково. Це дві бронзи, одна в команді Mix. В парі з Георгієм Іваницьким за третє місце, а друга теж за третє місце в команді жіночій у складі з Павлою Анастасією та Марченко Веронікою. Анастасія у нас з Каховки, а решта з Львова, так? Щоб було. Скажіть, що ще робити? Пробувати на зуб чи що? Якщо Ярослав захоче, то може навіть. На зуб попробувати. так. Так як колись Тетяна мала такі, з чемпіонату світу, так. Вони за важкі, так? Це ще розкошку. Так, і буде проблеми тоді у Азербайджану. Дякую.